Ущерб на несколько миллионов леев зарегистрировали в Камрате в результате прошедших там ливней. Многие горожане буквально остались на улице. Дождь практически разрушил 5 домов, теперь их придется возводить с нуля, говорит местный мэр. Еще десятки нуждаются в ремонте. 20 человек эвакуировали, а несколько семей до сих пор ночуют в общежитии Камратского государственного университета. Остальные живут у родственников. В городе до сих пор продолжается ликвидация последствий непогоды. Спасатели выкачивают воду из дворов и расчищают их от грязи. Что делать дальше? Как жить? Что делать? Не знаю. Ирина Кендигелян не узнает свой двор. Он до сих пор затоплен. Третий день уже вот вода, мы не можем пройти в сарай, потому что там очень глубоко, в грязи полностью. В сарай не можем открыть двери, потому что там все в воде. В таком же положении и другие горожане. У нас повторная ситуация с 5 июля. Мы уже через это проходили. Дом до сих пор так и не высох. Мы весь ремонт заново все обшили. Все, в принципе, видно. Заборы были новые, двор новый. Но самое главное, что проблема основная не устранена. Потому что будет еще один дождь, будет еще хуже. Не такой уровень, будет еще выше. Мы остались как бомжи сейчас. Как бомжи, натурально как бомжи. Я думаю, что власти, не знаю, что, какую помощь. Что в доме нельзя жить, потому что там воняет уже все, запах такой, что невозможно. Мы не спали в доме. А где вы спали? Мы спали у сына. Перед местными властями стоит несколько задач. Главное, где разместить людей, оставшихся без крова. Ливни размыли и местные дороги. Под воду ушло 35 улиц. Больше чем 10 миллионов лей – это минимум. Это только ущерб, который был нанесен именно со стороны жителей, то есть в сторону жителей. Но кроме этого нужно мероприятия, которые должны будут проводиться. Это первые мероприятия мы определили 1 800 000 хотя бы. Это для расчистки, углубления. А серьезные мероприятия, которые сегодня, которые не позволят дальше затапливать район, они будут, тоже обойдутся бюджету не меньше 10 миллионов лей. В результате прошедших в Камрате ливней из берегов вышла местная река Елпуг. Было затоплено 39 домов. По словам Башкана Гагаузии Ирины Влах, это случилось из-за того, что русло реки долгое время не расчищали.